Всем привет, с вами Камикадзе, и сегодняшний мод добавит в игру дабстеп-пушку. Ту самую дабстеп-пушку, которая есть в игре Saints Row 4. Давайте посмотрим, как эта пушка крафтится. Крафтится эта пушка следующим образом. Потребуется 3 алмаза, 3 железа и 3 золота. И крафтится она вот так вот там. А сама текстурки в инвентаре, как бы ее нету. То есть белый квадрат. А текстурка, как у вас в руках, намного красивее и лучше. То есть как в самой игре Saints Row 4. Давайте-ка посмотрим, как эта пушка стреляет. Ну, то есть вот, пушка стреляет вот таким вот образом, оставляя за собой шлейф из каких-то звездочек. И, собственно, вот такой вот мод, который добавляет в игру дабстеп-пушку из игры Saints Row 4. Если вам понравился этот мод, то ставьте лайки. С вами был Камикадзе. Всем пока.